Так, развязываем а номер 821. 21. 3. Так, условия у вас есть, поэтому я сразу 12, 4 перенесу влево. И вправо будет 0. Так, общий знаменатель будет x умножить на x минус 3, поэтому сюда дополнительный множитель x минус 3 к четверке х на х минус 3. Пишем 3х на х, 3х в квадрате минус 12х плюс х в квадрате минус 3х плюс 12х и минус 36 минус 4х в квадрате плюс 12х.

Равно 0, х на х минус 3 не равно 0. 9х равно 36, х не дорівнює 0, або х не дорівнює 3, х дорівнює 4, х не дорівнює 0, або х не дорівнює 3. Тому тут відповідь х дорівнює 4. Тепер розв'яжемо друге рівняння. Так, я десь нібудь здесь запишу x дорівнює 4. Знову ж таки, друге рівняння я одразу перенесу останній дріб. левую частину так x квадрат минус 1 это x плюс 1 на x минус 1 поэтому сюда дополнительный множитель x плюс 1 а к этой дроби x минус 1 перемножим x2+. x квадрат плюс x плюс 1 на x плюс 1. Это то же самое, что x плюс 1 в квадрате. Поэтому я сразу по формуле квадрат суммы раскладываю. Будет x квадрат плюс 2x плюс 1 плюс. И тут точно так же. Поэтому будет x квадрат минус 2x плюс 1. Минус 2. x минус 1 на x плюс 1 x квадрат плюс x квадрат это 2x квадрат 2x минус 2x уничтожается 1 плюс 1 2 и 2 минус 2 тоже взаимо уничтожается поэтому будет 2x квадрат разделить на x минус 1 на x плюс 1 равно нулю 2x квадрат равно нулю x минус 1 не равно нулю а по x плюс 1 не равно 0, x равно 0, x не равно 1, а по x не дорівнює минус 1. И тому тут ответ x дорівнює 0. У первого x дорівнює 4, тому эти равняния не равносильны. 8.25. Першим. Разъездить леннями. Так. Значит, что мы тут видим? Давайте все перенесем в левую частину. И вот здесь x квадрат минус x мы вынесем их за скобочки. Так, здесь у нас будет с минусом, здесь тоже будет с минусом. Теперь мы можем привести к общему знаменателю. Здесь не хватает x минус 1, здесь не хватает x. Так. я предлагаю написать минус, потом x плюс 2 умножить на x минус 1, для того, чтобы не было ошибок. Если кто-то четко понимает, что нужно делать, этот этап можно пропустить. Так, x квадрат минус 2 переписали. Теперь мы должны по правилу фонтанчика каждое умножить на само себя. но ну, на, на, не на само себя, а на каждое последующее выражение, которое стоит во второй скобке. И не забыть, что перед скобочкой стоит знак минус и поменять знаки на противоположные. х умножить на х, х квадрат, минус х квадрат. х умножаем на минус 1, минус х, и еще минус перед скобкой, плюс х. 2 умножить на х, 2х, и минус перед скобкой, минус 2х. 2 умножить на минус 1, минус 2, и еще перед скобкой, минус плюс 2. Тут тоже минус х на х минус х в квадрате, минус х на 3, минус 3х. Приводим подобные слагаемые. Х в квадрате минус х в квадрате взаимоуничтожаются, но минус х в квадрате остается. Минус 2 плюс 2 тоже взаимно x минус 2x минус x и минус 3x минус 4x. Так, минус x квадрат минус 4x равно 0, x не равно 0 и обоих x минус 1 не равно 0. Так, здесь мы можем вынести минус х, останется х плюс 4 равно 0. Х не равно 0, або х не дорівнює 1. Так, початок я уберу. Так, и мы видим, что тут у нас будет х до равня 0, або х доревнюет минус 4, так? И х не доревнюет 0, и або х не доревнюет 1. Получается, что так как у нас х доревнюет 0, и х не доревнюет 0, то корень х равный 0 нам не подходит, поэтому ответ будет минус 4. друга Так, я сразу перенесу наши дроби до левой частины. x квадрат минус 4 это x минус 2 на x плюс 2. Поэтому сюда ко второй дроби дополнительный множитель x минус 2, а к третьей x плюс 2. Так, x квадрат плюс 8 минус x квадрат плюс 2x минус 3x минус 6. Так, х квадрат минус х квадрат заїмочтажається. 2х мінус 3х минус х, 8 минус 6 плюс 2. Так, розв'язуємо рівняння минус х плюс 2 дорівнює 0. Х минус 2 не дорівнює 0. або х Х не дорівнює 2 і х не дорівнює мінус 2. Отож, бо в нас один корінь х дорівнює 2, але він не, не можна, щоб х дорівнювало мінус 2, ой, 2. Тому відповідь буде: немає розв'язків. Номер 827. знайдіть корені рівняння, яке в нас чудове рівняння з модулем. Зараз будемо розбиратися. І так, вирішуємо так, як зазвичай. Чисельник повинен бути дорівнювати нулю, а знайменник, знаменник не дорівнювати 0. І розв'язуємо. Все, що з і із модулем у ліву частину у праву переносимо 3. Тут X не дорівнює 5. Добре. Модуль. Коли ми розкриваємо модуль, у нас буде два рівняння. Перше x мінус 2 дорівнює 3. Або x 2 дорівнює мінус 3. x не дорівнює 5. Чому так? Тому що. Ну, вы знаете, что самое простое ревняние с модулем x может быть 10, например, и минус 10. То есть, если мы возьмем, допустим, модуль 10, 10, -10, 10. So, this, so, write, so – это 10, и модуль минус 10 – это тоже 10. Поэтому это как приклад. То есть, это можно, конечно, не писать, это так… А нагадала. І все здесь отримуємо х дорівнює 5, і х дорівнює мінус 1, і х не дорівнює 5. Тобто ми бачимо, що х дорівнює 5 ми не можемо взяти, але х дорівнює мінус 1 нам підходить. Можемо даже подставить і посчитати. Смотрите, мінус 1 представляємо іменно в само уравніні. Минус 1, минус 2 по модулю, минус 3 разделить на минус 1, минус 5. Минус 1, минус 2 – это минус 3, но по модулю это 3. И получается 3 минус 3 – 0. А здесь у нас минус 6. И 0 поделить на минус 6 будет 0. То есть 0 равен 0. Все сходится. То есть видповедь минус 1. Второе. Так, аналогично, x минус 2 по модулю минус 2 равно нулю, и x, x минус 4 не равно нулю. x минус 2 по модулю в левую часть, вправо переносим двойку. x не дорівнюет 0, або x не дорівнюет 4. Раскрываем модуль x минус 2 равно 2, або... х мінус 2 дорівнює мінус 2. Ну, це переписуємо не дорівнює 0, не дорівнює 4. х до... дорівнює 4. Або х дорівнює 0, х не дорівнює 0. Мы видим, что x равно 4, и x не равно 4, x равно 0, x не равно 0. Поэтому корней у нас не будет. Немая розвязки.